уважаемые родители и дети старших групп средний и старший сегодня у нас новый урок посвященный разучиванию комбинаций классических возле станка это комбинация батман фондю батман фрапе и комбинация рон джамп портэ сначала мы сделаем медленные э, упражнения и мы их разобьем на части э, в которых все движения будут Сделаны медленно для того, чтобы вы это все поняли и усвоили. Затем комбинация полностью и на скорости. Первая часть комбинации батман фондю Батман Фрапе. Раз, два, три, четыре. И раз, два. Первая часть э, комбинации. Вторая часть комбинации. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И третья часть комбинации внимательные. Раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь, и раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь, и раз, и два. Наше сегодняшнее занятие подошло к концу. Сегодня мне помогала Оля Кирся и Даша Христенко. До свидания.